Раз. Еще. У вас есть лицензия да. на розыгрыбную торги для алкогола? А кассовый аппарат? А? Чек почему не выдали? Человек у вас приобрел. Ага. Ну, 100 ну, грамм, это грамм. Это Почему ему не выдали чек? На чек выдали. Ну, а надо, вы знаете, давать чек? Ну, знаю. И надо не снимать. какое качество. На алкоголь, пожалуйста, лицензию. Кто вы? Армейский активист. Ну, я же как понимаю, ну, по, законодательству а? каждый покупатель имеет право ознакомиться с этой документацией. Мы не будем саперской лопаткой, ты знаешь какой? М? Без саперской лопатки. Нахрен его да. знать. Сколько? Нахрен мне его знать, сколько ты попал. Как это? М? Ты ли и не знаешь вес саперской лопатки? Не, я не знаю. Вот, ты попал. Как это? Чуть-чуть, блядь. Стоп, давайте у нас обойдется на пароходы, ты, доктор. Доброе утро. Доброе утро. Пошел додуматься. Доброе утро. Пока же никто не чипал. Выйди делом за Так мы занимаемся. Так мы занимаемся. вы делом, занимаемся. Фу фу занимаетесь. Что как смотрит нравится. А на это. шо а кажут? Ничего не кажут. Шо кажут? Чеки надают, лицензии надают. надают, надают. Я я это ты снимаешь? Я снимал? Да, да, да. Да, конечно. Мы стояли в середине, он блин нас четыре пятерым на камеру, на камеру Ладно, мы. Вот, да? Да, Можно? Можно? Заходил до вас и хлопчик. Вы целый час уже стоим. Я вас на алкоголь документы на продажу. Ну это что, владельцы. Вы на месте, они должны быть на месте. Да. Я еще сюда звоню, а вот он уже дальше распадается. Ну так, вы звонили? А что Хорошо. Да. Ну, вот я завтра приду раздел, разберу, что я ему еще сказать. Я Если мы только вот. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, здрасте. Я вот тут. А... <розумісті> Продавал алкоголь, намотал на него черк, но показал нам некую документальную, смотрим на то, как раз до алкоголь. Можешь я еду, да? Вот продали то, что она. Вот это непосредственно нам продается. какая? <решили> Я знаю водка. Вот, вот, это, не, это не водка стоит? Вы сказали, вот это вся, правильно? Я уточняю просто. Вон стоит водка, вон стоит водка. Нет, тут сейчас просто пытается на УАЗе на разлив. Но тут просто питание о том, что тут отсутствуют документы, взагалі, даже на то, что продавать пляшками. И просто пляшками у нас на камеру есть, как он и пляшками продавал, и на разлив. Разница невелика. Ну хорошо, дом лечит видео. она доска добра. Uh -huh. Да, пишите запад на дому. Понятое может пояснение что он не согласен хорошо, с тем, что происходит, что нарушена пишет. процедура. Хорошо, я сейчас его вообще опечатаю и все. Так, нет, то... сейчас и не, сейчас все Завтра приедет Казань. Вы его опечатаете, это, это, это нет, в конце нет. уже будет. Сначала надо процедуру нормально сделать. Девушка, вы отказываетесь делать свою работу? Опечат? Я не отказываю. я говорил, отказываюсь, я вам говорю, вот стоит алкоголь один, вот стоит алкоголь второй, О. вот стоит алкоголь третий. Вот это все, что вы вылучаете? Мы вы не согласны с тем, что вы вылучили не весь алкоголь. Про вы что, издеваетесь вы или это? что? Mm -hmm. Вот это стоит что? Алкоголь? Ну хорошо, стоит. Вот это, это? разница, это, что мы это заберут? Лицензия есть? Стоит? отказывается, хламает, Из, из алкоголя и дальше так понимают. Каким это образом мы пропонимаем правопорушение? Никаким. Скажите, пожалуйста, а, покажите ваше удостоверение, пожалуйста. Нет, ну, вот его не. Покажите, пожалуйста, пройдем. Я, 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 хочу его видеть. Меня на работе служебный. А. у нас своя материал, да? Я служебного не был. Я не вижу ни удостоверения, ни формы. Вы формы. Вы девушка в гражданском. Девушка. Само должен быть. Как это вы заступаете на службу? Девушка. Не давайте, это дисциплинарная уже ответственность вас? Ну, вот так. А вы, наверное, С тобой дома чем? уже вы... слышали одно, вы не Всего знали, вой. что мне делать. Сейчас будет второе такое. Вы не знали? будет не кинулся, наверное. Вас просили по Так я все буду изымать. Чего? Вы Весь алкоголь? Весь алкоголь. Ну, сейчас будем изымать. Чего? Весь алкоголь. Весь алкоголь. Вы попросили удостоверение. Поехали в дом. Нет, он не обязан. Я должен ехать не Нет, подожди. Вы приехали а я на работу? Скажу, Правильно? Так будет? Возможно, если вы будете Притивить так себя человек вести, человек, да, так оно будет. То, что у вас нет служебного удостоверения, Потому что вы работать не хотите. Ничего себе вопрос. Что вы мне ставите условия? У меня законные требования. Вашу фамилию, имя, отчество и звание. Пожалуйста. Пишите, редковолосого. Удостоверение. На работе закона работе а про национальную идете? полицию. Едьте за удостоверением, приезжайте обратно. Статья 18. А как вы приехали без удостоверения? Так, тем более. А, а где удостоверение делать? Нажались и okay. операторы найдите. Завершайтесь на линии. Час очимывания до одной словами. Окей. Меня здесь убивают. Какая минута? Я уже кровью истекаю. Ты подождешь. Завершайтесь на линии. У нас же ремонт уже важно виднена. Для вас. Я в курсе я понимаю. Я Ладно. Я подожди, ничего, ничего, ничего. Разрешайте. Хорошо. <свят> ничего, ничего, ничего. <свят> Кофе допил. <свят> да, здравствуйте. Мы вызывали да. следственную группу по адресу электротехническая, электротехническая 43А. 43. Приехал следователь без удостоверения. Пыталась что-то как-то сделать, изъять. Итог, она уехала. Удостоверение не надала. Можно ответственного ее вызвать? и начальство вызвать ее на место. И начальство, и відповідального, да? Ну да, відповідального следователя можно вызвать. Нашлось? А сколько можно ждать? А сколько ждать можно? Нашлось, люди, там б... же что люди вызывали. Где? Конечно. Люди. Спасибо О, большое. А что будем называть? Да. да. Все будем нажимать и закрываем сегодня работать не будем. Да, пусть все стоит. Вы ну его Мы сейчас тут да. будем это. Выносите стол. Нет, спасибо. Что, сюда. Сейчас мы туда все. Спасибо. А, это та же. Здравствуйте. Просто тебя высылал. Надо сюда. Просто сложить. Что, уберите, пожалуйста, свой телефон. Вы вообще хпо. Я думал что а не идет следственное не действие. Вошли, ворвались и все с не Чего вы? Успокойся. Я вы хочу на это заявление. Пишите. Давайте. Называйте 102, пишите заявление. Занят. Сейчас. Молодые ну, да люди вели видеосъемку. Я тоже начал вести видеосъемку. В момент проведения следственных действий. В момент проведения, да. со, со стороны такая кажется, знаете, провод проводят действия, э, стоит в громадской организации проводят следственные действия, подходит э, местный житель слегка в, э, под шафе и вмешиваться в, в общую работу. На фоне этого возникает какой-то конфликт, получается, и нет, <coughs> я должен был снова no. примчаться, чтобы вам объяснить, что тут ничего нету, правильно? No, это как так это такого нету мы... между организацией и мной. Я просто хочу выяснить, почему меня Выбили у меня телефон, который. Потому допустим. что вы зашли в, в то место, где просто есть медсестра. Вас попросили не снимайте, не светите и все прочее. Чего идти туда, вот если там находится полиция, там что-то работает. Что то там, что там нужно увидеть, скажите мне. Стаяки. Справляйтесь, дороги, Дорогие, все, рабочие, рабочие. Хорошего вечера. Всего доброго. <кх> Удачи. <кх> Спасибо все вам тоже. Від самого початку слідча не хотіла виконати свою роботу, після чого ми її попросили показати своє посвідчення, але відповідно її у неї не було при собі. І вона поїхала ревідело для того, щоб його забрати. По поверненню слідча приїхала з своїм посвідченням і в дуже хорошому, мабуть, настрої, і все, все правильно оформила, все вилучило. Ну, Виправила, що тут сказати.